топовое решение для освещения было и остается в 2025 году это магнитные треки демпферные, вот так вот они выглядят за, за под лицо, с потолком такая утопленная ниша сюда монтируются светильники, они могут там быть короче, шире легко снимаются, легко монтируются, туда-сюда ездят ну выглядит действительно достойно, и э, причем к ним придумывают там разные фишки, там все добавляется, добавился там я знаю вот из последнего можно туда э, этот динамик, ну типа колонка такая туда можно вставлять. А так разные тубусы, висячки, разные светяшки, в общем все что угодно. Штука действительно достойно выглядит и и все дизайн ну многие дизайнерские проекты именно с вот этим вот треком используются ну, ну действительно ж круто выглядит то сейчас пока один светильник поставил ну чисто чтобы проверить что все работает